Мої вітання на годиннику 18.10, Це означає, що ви дивитесь програму BBC на телеканалі Рудана. Напередодні жіночого свята ми не можемо обійти увагою тему подарунків, що б хотіла отримати жінки та чим все ж таки нас порадують чоловіки тема нашої сьогоднішньої програми. І на теревеньки я запросила двох прекрасних дівчат: власницю бутіка краси Анну та зізнаюсь мою подругу, починаючого блогера, візажиста Настю. Дівчатка. Скажите, пожалуйста, что особисто для вас означает жіноче свято 8 березня? Ну праздник этот всегда обозначает весну, красоту, много цветов, всегда солнечно. То есть это все, это некий рубеж, когда зима закончилась, именно 8 марта такой рубеж. И все, и начинается все жизнь. Расцвета, все развитие, начинается жизнь. Да. Вот, вот что это обозначает. А Настя, а ты я кважаю? Однозначно пробуждение, красота, любовь, творчество. Каждая девушка хочет одеть платье, одеть каблуки, сделать красивую прическу, макияж. І восхищати, вдохновляти, влюбляти і бути прекрасними. А зізнайтеся, як ви вже часто одягали сукні у цьому весняному сезоні? Я їх просто не знімаю. Взагалі так? Завжди, завжди підбори, да. сукні. Так. так? Добре, дівчата. А ви чули таку новину? Мабуть, її всі чули, що свято 8 березня, принаймні вихідний у цей день, хочуть скасувати, яке у вас до цього ставлення? Тому що я знаю, багато жінок просто обурились. Ну як таке може бути? позбавляет нас элементарных женочек радости просто обидно, конечно обидно да это прекрасный праздник это повод провести волшебный день с родственниками или с друзьями сделать какие-то приятные сюрпризы кому-то ощутить себя красивой волнующей получить букет цветов подарок это волшебно и женщина должна получать массу внимания а в этот день особенно приятно смотреть насколько на улицах все красивые да, такие девчата, нарядные с цветами гарно. А как вам вообще альтернативный вариант? О, что такое. А да, давайте да. мы предложим вместо этого отмечать женский праздник просто вот каждый сезон года. Девчонки. А супер. еще лучше что каждый месяц. Так месяц да? Да, все. Есть, пусть 8 число каждого месяца будет женский день. Чем больше женщина mm -hmm. получает о себе заботы, внимание, подарков и тогда, тем больше она дарит это вокруг. Да. А счастливая Однозначно. женщина это счастливая все общество. Счастливая семья. Правда, же? Да, человек, да. Человек, это значит, что нет. будут счастливы дети, Счастлив муж, счастливы любимые счастливые коллеги, все, и всех будет, все, в нашем обществе настанет мир, труд, май, красота, вообще, да. и всем будет все хорошо. Багато говорим про счастье, а что для вас особистое счастье, девчатка? Это гармония. Гармония с собой, со своим телом, со своей внешностью, гармония в отношениях с любимым, с работой, когда ты реализована, ты целостная личность, которая... Восхищають, вдохновляють всех вокруг і заряджають своей энергией, і это ощущается дійсно цвітами, пахнем, так? Конечно. А щодо гармонії з собою та своїм тілом, так я знаю, що ви, Аню, займаєтесь продажем натуральної косметики. Так, а який в нас попит зараз серед жінок на натуральне? Ну, не просто сейчас, в течение последних лет тенденция идет как раз вот к натуральности. То есть наелись уже химией, на мы наелись уже женщины промышленных всяких, плюс достаточно высокая аллергизация уже населения идет, что касается и здоровья, и кожи в том Звучало. числе. И именно поэтому сейчас спрос на натуральность идет вот действительно очень большой. И женщины, они ищут, и в то же время они научились разбираться, они научились в составах разбираться, и они действительно что-то ищут такое, что было, бы натурально, что было бы интересно. И это очень сильно подкупает, когда говоришь, что там ну, крем с корнем женьшеня, или там с лепестками рос шампунь, или там с жасмином шампунь. То есть все это сразу автоматически включается доверие, что это продукт натуральный и хороший. А такое запитание, может быть, трохи нескромное. А че действительно там все натуральное? Че, возможно, где-то такие трошечки химии но э, полностью считается натуральная косметика, где свыше 25% процентов mm -hmm. натуральных ингредиентов. У нас в продукции, допустим. 76 ну, 76% натуральности. 99,5%. Можно смело. То есть, да, это. можно говорить, что это натуральное и натуральное. Аня, а я дивлюсь, а вы сегодня до нас не с порожними руками, еще у вас там такое. Говорим, сегодня не про подарунки. Про можливо, там, подарунки. Потому сюрпризы. что спрашивают, какие лучше дарить подарки. Вообще, насколько актуально косметику дарить, да, вот в коллективе или индивидуально. Говорят, что это очень что может быть слишком индивидуальный подарок. Я хочу сказать, нет. Дело в том, что можно подарить как групповой подарок, например, ну, Скажем, девчонки, ну вот, к примеру, вам было бы приятно, если бы вас уважили, вот такие вот вам подарочки сделали. Ой, это ну уже приятно. Это конечно, я вам приятно. принесла. Да? Вы еще не знаете, что здесь, но вам уже хорошо, правда? Да. Вот это вот да. ваше. А я передачи ты, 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 после передачи возьмете. Да, а, а, если касается, что касается, допустим, группы, то есть можно вот такие подарки делать. Косметика – это всегда забота. Вот, э, и это всегда проявление заботы. Равнодушный человек косметику не подарит. Он отделается стандартными конфетами с каким-нибудь там винишком. Сьо дівчата часто чуємо у соціальних мережах такий жарт, що дівчата потай мріють про коштовності, а чоловіки впевнені, що квіти і тільки квіти найкращий подарунок на 8 березня. Чи дійсно це так? Пропоную переглянути у нашій постійній рубриці індіяні. Вага на екран. Ну можуть на свій вкус вибирати. І, ну і то на душу міть одгадати. Как говорится, надо знать еще. Наверное, подарки разные бывают, но все зависит тоже, опять-таки, от мужчины. Если это любимый человек, то любой подарок будет, наверное, очень желанный. Лично я бы хотела подарок лично для себя. Какой-то эм, приятный, непрактичный, <хотел> такой, что ну, сам себе не купишь. Наверное, признание в любви, самое откровенное вот и все. Вазу буду дарить еще рано, мне день рождения надо пережить его. А и бы индивидуально, ну не о кастрюлях, ну такой эмоциональный, украшение наверное, личное для себя что-то. Может какой-то уход в спасательном. Ну я считаю то, что возможно это может быть кольцо какое-то с каким-то, может быть сапфиром либо кварцем покрашенным. А, возможно это м -м, медведь какой-то большой. Внимание больше уделять, в кино сводить. Можно поехать куда-то отдыхать. Украшение красиво. Не знаю, путешествие может куда-то. Во Францию, Италию. Смотря какая девушка. Я считаю, особо тратиться не надо. Я, например, так считаю. Это кому как, на любителя, я считаю. Наверное, может, доллары. Суді БіБІСі обговорюємо дівчачі подарунки. Я гадаю, відповіді були досить цікавими. Підготували вже вази для тюльпанів, дівчата? Всегда готовий. Готовий. Всегда вже? готові. Завжди да. ну, а Жарти жартами. а Чи ви погоджуєтесь з тим, що подарунок на 8 березня прямо пропорційний тому подарунку, що ви подарували чоловіку на 14 жовтня, нагадую День Захисника України? Ну, це должно йти от душі, якщо мужчина. посчитал нужным э, подарить что-то очень дорогое и очень что-то интересное и прекрасное, то это волшебно. А мы дарим мужчинам в первую очередь то, что им необходимо. Ну, я так считаю. А что им необходимо? А, как говорит мой дедушка, ему всегда нужны носки. Шкарпетки. Да, и платочки. Станочек. Платочки, чтобы были чистые платочки в карманах. А, а зараз в интернете я дивилась такие картинки, что Девчата, подорвала носки, вот принимают теперь також шкарпеточки и только с 8 березня с рюшиками так. <laughs> ну, это наверное уместно где-то в каких-то коллективах больших, где ну плюс-минус и то вот я знаю по коллективам, что все равно мужчины дарят всегда значительно больше подарок, чем женщины да. мужчинам. Так исторически сложилось, что э, девочки одаривают мужчин своей энергией, вот этой своей радостью, а мужчина одаривает их чем-то более значимым. А часто це чую, вибачте, часто чую від подруг, подруг про те, що чоловіки не розуміють та не чують наших натяків. Пропоную переглянути сюжет, дівчата не можуть мовчати і зробити висновки. Так це чи ні? варится пашу в тренажерном зале, а ты приносишь мне жирные круассаны. Ты да у меня же... Я на диете вообще там. Сейчас со сгущенкой. Что, нельзя было варенье там насыпать? Дівчата, з поверненням в студію обговорюємо подарунки на 8 березня. Як ви гадаєте, така реакція дівчини, чи зовсім вона доречна? Я Бе... думаю, не совсем. Бестактность, она никогда не доречна. <laughs> как да. ни крути, это... Нельзя отрицать Но, мужские подарки, это всегда прекрасно. И нужно максимально хвалить мужчину. И давать ему понять, что для тебя важно его внимание. тогда он будет стремиться дать тебе его еще больше. А по честному, так, такая реакция Никола у вас не была на подарунок Не всегда всем задоволен, не всегда все хорошо. Ну, у меня бывало. Есть, есть такие притчи, которые говорят, что чем больше ты радуешься маленькому, тем больше к тебе придет большого. Mm. Поэтому радоваться надо даже одному цветочку. Анна, Настя, что у вас бывало? на расскажи нам. бывало, когда я хотела что-то определенное, там фантазировала себе, строила какие-то иллюзии о том, что мне подарят супер там какой-то невообразимый подарок. Но получала mm -hmm. не совсем то, что я хотела. Сначала я пыталась скрыть какое-то свое недовольство, но в итоге мужчина это все Ровно понимал, тому що вони нас теж очень хорошо чувствують. А ви знаєте, дівчата? До речі, психологи говорять про те, що не треба натякати, а завжди прямо говорити, що я хочу: червоний кабріолет тут зараз під вікном, так? А давайте по-чесному. Чи має значення цінова політика подарунку? Так, не соромлячись, відверто скажемо. Я думаю, не має значення. Немає? Ну, это опять-таки должно идти от души, искренне. Можно купить что-то очень бюджетное, но настолько запоминающееся, яркое, и что принесет тебе намного больше эмоций, чем какой-то очень дорогой подарок. А если хлопец пришел и подарил вам одну, э, один тюльпанчик? А если он очень красивый, редкий, изысканный какой-то, невообразимый, он его достал какими-то а, тяжелыми. Это вот же политика, девчата, а, Гарный, это же политика. А вы как уважаете? Я считаю не так. Если это мужчина близкий, а мы говорим сейчас о близких мужчинах, я правильно поняла, то, конечно же, насколько он к тебе относится, это напрямую показывают его подарки. Всегда. Чем больше заботы он вложил в этот подарок, своего труда, заботы, может быть, он собирал на этот подарок. Тем больше это показывает его к тебе Правильно. отношения. Женщины показывают отношения, ее забота о нем, а угу. с его стороны, поэтому если он еще забыл вдруг про этот праздник, или там что-то вот такую воздичку подарил, то, говорите, то он завжди. Что? Да, вот он, он показал тебе, как оценивается. Дівчата, тебя. вам ніколи не було цікаво, як хлопці борають нам суто жіночі подарунки. Пропоную переглянути наступний сюжет. Увага на екран. 8 марта очень много получаем разнообразных цветов, как весенних обычных первоцветов, так и много экзотических разных растений, которые растут в экваториальном поясе. Поэтому на любой вкус можно всегда представить букет, презентовать своим девочкам, женщинам. Независимо от вашего кошелька, независимо от вашего вкуса, всегда можно найти достойный подарок, состоящий из живых цветов. Накануне праздника 8 марта наши мужчины, такой большой <связывая> буквы мужчины, бегут к нам подбирать ювелирные изделия, так как украшения делает девушку у женщины. И они не забывают женщин поздравлять с праздниками. Как ни странно, они не только дарят какие-то маленькие подарочки, не забывают о знаках внимания любви, таких как выбирают изделия более символично сердца, цветочная тематика. В основном мужчины выбирают колечко. Не бывают дорогих или дешевых подарков. Бывает признак внимания, и это делается все с любовью. И очень приятно, когда мужчины оббегают наш весь зал, выбирают именно то изделие, которое именно близко им по духу и они ассоциируют именно со своими женщинами. очень много интересных историй по случаю 8 марта хочу вам о них рассказать это очень весело и интересно мы даже составили свой рейтинг мужчин по подбору нижнего белья пятое место занимают мужчины которые воруют нижнее белье приходят с ним и просят подобрать такого размера ну это просто четвертое место занимают мужчины которые определяют размер трусиков мере их на локоть мы действительно были удивлены такому методу, но он работает. На третьем месте мужчины, которые просят подобрать нижнее белье, показывая нам фото девушки своей в купальнике. Так как мы эксперты, мы умеем это делать, мы можем по фото определить размер. На втором месте у нас мужчины, которые просят консультанта примерить на себя нижнее белье, говоря то, что их девушка примерно такая. В первом месте был очень курьезный случай, очень креативный молодой человек показал нам домашнее видео, как его любимая занималась домашними делами, а именно пылесосила в трусиках. В каждом случае мы действительно можем подобрать белье, и молодые люди уходят довольны даже. Через некоторое время приходят со своими девушками и благодарят нас за то, что мы профессионально работаем. Мужчины, когда приходят к нам в магазин, стесняются говорить бюст и трусики и придумывают невероятные названия. Гарнитурчик, наборчик. Был один случай, когда молодой человек, стесняясь сказать бюст или трусики, спросил у нашего продавца, а у вас есть комплексы? Девушка не растерялась и сказала, комплексов у меня нет, а у вас? В наше время есть мужчины, которые действительно очень хорошо знают нижнее белье, размеры конструктивы, подготовленные, что не обозначают своих дам вот так или вот так. И снова витаю вас в эфире программы BBC. Обговорим о женщине подарунки. Девчата, у вас когда-то сникала нижняя белизна, зізнавайтесь. Не случалось такого, чесно. Я думаю, слава Богу, ну не случалось. А у вас? <реш> у нас все просто. Мужчина говорит, вибирай, що хочеш. Найвірніше mm -hmm. рішення привів до магазину, да. обрав і заплатив і все. <реш> <заплатився>. <реш> ну, да. Добре, жарти жартами. Але все ж таки хочеться поговорити про підготовку до 8 березня. Як особисто у вас вона проходить та як взагалі саме свято відбувається? Я думаю, подготовка всегда у всех девочек – это навести красоту по максимуму, посетить бьюти-мастеров своих любимых, ногтики, бровки, реснички, волосы. Опыт на визаж за разрез? Да, однозначно, да. Подготовила всех своих клиенток, все красотки и, наверное, выбор какого-то нового платья для того, чтобы провести этот праздник просто на высоте. Аня, у вас в магазине как зараз справы? Богато клиентим. Да, ну вот я смотрю, женщины стараются сделать подарки всем подругам, своим мамам, бабушкам. Да. То есть мы как бы любим и дарить подарки. Вот я смотрю за женщинами, мы любим не только получать, но и дарить. И в основном приходят мои подружки то, маме то, то. Ой, я никого по списку не забыла. То есть женщины вот дарят друг другу косметику спокойно, свободно и себе часто тоже. Я часто у клиенток спрашиваю, всем подарили, да, а себя не забыли? Да, точно! Надо еще что-то себе выбрать. Ну, то тобто, есть, вот так вот. да, я действительно вчера, позавчера была в Парикмахерской, сегодня зашла. Да. Все, все красивые, такие напомаженные, такие сияющие, такие. Как можно отменить этот праздник, не, если не он можливо, столько вдохновения? Взагалі, дарит? А таке вопрос, так вот, чи помітили вы, що чоловіки стали Ріже дарувати подарунки, так а все більше дівчата один одного вітають з цим святом там осіберезня і навзаєм. Тобі також ні Н не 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 склались. Вам така, думка ну, така тенденція мабуть, має місце бути. Все ж таки дівчата більше да. один одного так вітають. Да, дарят друг другу много Даже внимания. в соцсетях. Вот, согласитесь да, со мной? Да. Например, девчонка выставит какие-то красивые фотографии, или там с фотосессией, или что-то еще. Посмотрите, 40-50 комментариев, 40, 40, 50 да. комментариев вот, только от женщин. Мужчины да. вообще в этом не участвуют. Дякую, девчата, вам за сегодняшнюю размову. Особенно в мене уже запланованный корпоративчик на завтра. Вы, девчата, Шкода, що наш час вже добігає кінця. Маємо дуже мало часу на обговорення. Але святкуйте та не засвятковуйтесь, адже в четвер роботу ніхто не відміняв. Чекаємо від вас фото та коментарі зі святкувань у наших соціальних мережах. На все добре, па-па!